Следим. Это патрульная полиция остановила нас за разметкой, да? Причина запинки? Покажите посвеченность. Причина запинки? Причина запинки, да. Ваша возник. Возник, я думаю, 17, очень верим. Все так. Давайте посмотрим, что. Я в камеру не показываю, читаю. На единице патрульной полиции. Другую сторону, пожалуйста. А такого года, что это за пластик? А что не пластиковая, она? В смысле не пластиковая? В прямом смысле, все я, все я все все что а что ты так разговариваешь? Спокойнее чуть-чуть. До кого года? А, ну вот вижу. Все? Да, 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 дайте быстрее, пожалуйста. Я прочитаю фамилию, да. имя, отчество. Игнатьев Александр Александрович. Александр. Да. Управление Возумите? патрульной полиции Миста Миколаев. 6.06.29 -го -го года. Возумите? Да. Я слушаю вас. Кто за панелами? Позвонить? Ну, не, Все? Да, вы кто? Вас не знаком, я с ним буду. Николай Николаевич. вы у нас. А как вы заполняете право? Вам вопрос, как вы заполняете две машины подряд? Як вы заполняете? Вы их заполняете, или меня заполняете? Вас заполняете. Подождите еще раз. Вы заполняете две машины сразу? Вы имеете право запомнить две машины. <тас> давайте, давайте, давайте. Можно запомнить одной машины? Один сотрудник работает скот, с кем? С одной машиной. Я вам подскажу, если вы не знаете правил. Второй сотрудник прикрывает свой сотрудник в исковой сеансе. Ваша да. машина заполнилась, вы заполнили все. А вы заполнили меня по правилам дорожного движения или просто... По беспределу. В смысле, по беспределу. Мы тут... А вы не видели, что аварийную ситуацию сотворили? Нет? Да, а да, знаете, да. Почему, почему ваша аварийная ситуация как к вам нормально да, относится? Да, потому да, что у вас да, машина вся да, побитая, да. потому что видно, что вы в аварию попадали. Давайте вызовем 102. Наберите 102, 112 э, чи 102. хай в форме приедут на них тоже штрафы. У вас машина разбита. Что у вас машина сотрудников разбита? Ну... Че? Друзья, смотрите, будь ласка. Гляньте. Сотрудники полиции запонили. У меня есть видеофиксация, как вы запомнили меня. Видите, машина разбитая. Вот патрульный номер. И они что-то хотят, что мы там где-то этот самый. Объезжали машину, потому что полицейские стояли не на Улпиче, а рядом с Гляньте, машина вся побитая. Вот так вот, друзья. Документ, пожалуйста, покажите. Друзья, вторая часть. Смотрим. Беспредел Николаевских ментов. Давайте. Нет? Я не камеру не показываю. Нельзя, нельзя на камеру, я согласен Я не нарушаю украинский законодательство. Я объясняю вам. Да, мне не надо объяснять. мы с вами будем в другом месте объясняться другим. мы еще полицию вызовем, чтобы оформили вас. У вас есть это, что вот ДТП? У вас есть документы, что ДТП произошло у вас на машине? Никогда ДТП. Вот, это там ваша машина разбита. Вас, ну, вы, так, вы, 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 выехали. Давай, убирай камеру, да. Смотрите, читаем. Бурлак Богдан Сергеевич. Богдан Сергеевич. До 20 года. 28 -го. Полиция украинская полиция в области. Власть посвящена, дозволяет все. А ну еще давайте читаем тот самый МКП 018106. Давайте, друзья, расскажите теперь фото-видеофиксацию нашего порушения. Как вы установили нас? Да, фото видеофиксации. Как вы остановили две машины, я не могу разумею? Я же вам объяснял. Вы ну мне как? Ну так вы даже сотрудничаете с одной машиной. Как вы с второй машиной? Вы создали аварийную ситуацию, люди чуть не врезались в меня. создали часы, правда. Виктор Владимирович. Виктор, Виктор Владимирович. Владимирович. Первая аварийная ситуацию создала с самого когда проезжали машины по Где? правому ряду, який, э, коррективный... Не проезжала а по правому ряду, по, по левому ряду. По, левому. Не, по э, не левому ряду. Ладно, по левому ряду. Видели? По левому, по правому никто не, не знает. А сейчас я вам покажу да видео. Давайте, давайте, видео. Давайте, Данное давайте. видео скачал. Если вы... Давайте, Вас давайте. можно посмотреть. Посмотрим. Я не вижу. Давайте станем в теню или как-то. Да там? не, я вижу, не, не, Каміс тука пішла нормально. Даний автомобіль ваш і. Водій. Ми вас зупинили. Смотрите, розмітка. Знак. знак 5-16. Даннє ліво смуги. Ніпон, де, де переїхав э, смузі. Дієпільському смугу. Ви їхали по розмітці, яка дозволяє, по смузі, яка дозволяє Рух тільки ліворуч. щоб розвола. 5-16, дивіться знак. І розмітка. 1.18. Где? Я не вижу нифига. Ну вот. Стрелка влево, стрелка влево, стрелка влево. с то уже оттуда. А, так это наёбка. А как так может быть? По главной дороге есть перестроение на правую сторону. Да что это за развод? Все, я можно зафиксирую? Давай, я зафиксирую. Друзья, смотрите, какой развод. Назвод в чем я не знаю. знаю. Да 5, как, главная 16. дорога, и стоит разведка, поворот только направо. Налево, так, налево. Налево, да, поворот только налево. Лево. Смотрите. А да, друзья, смотри. 5.16. Ну, подожди, не видно? Давай, вот, я медленно буду, да, мотать? Давай, давай, давай. давай, давай. давай. Видно нормально? Да. Наверное. Ну, я-то с Давай, сами, давай. Да, на телефоне было дальше, нормально, дальше, видно, дальше. да? Вот, да, я по кадрам буду мотать, чтобы вам четко было видно. Вот, вот видели, знак, знак стоит с левой 5, стороны. Ну, справа, справа, 5-16. 1-18, 1-18. Раз, поворот налево. Два, поворот налево. Три, поворот налево. <Вот>. Друзья, видели, как развод по-николаевски? Да потому что на главной дороге не может быть знак поворачивать только налево, просто его физически должно быть. Ну так, налево. ну так, у вас знак стоит только налево поворот, с правой, с левой полосы. Все полосы. Да. Налево, на налево. главной дороге только налево. Да, ну, так, вот так, вот так должен знак. Смотрите, вот такой должен быть знак, вот такой, вот такая разметка должна быть, что поворот есть и налево, и прямо. А не так, что блядь, есть растепенная дорога направо и поворот направо и поворот только налево с этой полосы. Да я понял, это развод. Нелел, я вас понял. Вам... Все. Ну, не я Да я не знаю. Вы там специально ну, стоите? Нет, а для чего вы две машины остановили? Нет. Какая причина для запынки? Вы видите, две запынки? Почему а вы две машины остановили? Почему, Почему две Не имеете вы права две машины. Значит, два патруля должно 3. было ехать. 3. Почему вы остановили две машины? 3. Вам давай. 3. Да, интересно вы можете заполнять одну машину, одна патрульная машина, только заполнять одну машину, это написано в законодательстве, можете прочитать. Слушаю вас дальше. Что-то что? Что, какие вопросы дальше ко мне? Вам... Э... Да, я видел. да. Вам видео... Фото, видео пацаны, да. да, есть. Работаем да. да. вам да. устно попереднее. Пацаны, давайте, я понял вас, услышал. Вот, вот согласны, что это разметка, это обман? Э, обман? Да. Ну вы же правила дорожного движения учили? Ну, дивиться, да, у я рисую разметку. Э, да, разумеется, но мы